Ну, я ожидав обичне совкової курси там, де нас будуть ганяти сюди безсмисне, але тут все вийшло по-другому. Ми намагаємося щось змінити в цьому житті не пустими володьками, а конкретно діями. Валентина, говори! Да. Наложение ждут а на оно! 12.32 наложение! 4, 7, 9, 10, 12. Есть категория людей, который не верил в этих ребят. Была категория людей, которые не хотели, чтобы эти ребята прошли или закончили этот курс. Те все, которые у нас остались, все они достигли той поставленной цели, которая у них была. зло на всем они прошли этот курс. Эти молодые люди представляют тех патриотов, которые при первом же зове стали на защиту страны и украинского народа. Невзирая на их возраст и отсутствие военного опыта, они решили стать той опорой, в которой нуждалась страна, неоднократно доказывая, что они были готовы пожертвовать собой. Сержанты, стоящие перед нами, получили огромный боевой опыт. Каждый из них решил выбрать этот нелегкий жизненный путь, путь сержанта. На сегодняшний день, благодаря этим сержантам, возрождается сержантский корпус, который представляет позвонок всей армии. Эти сержанты прошли тяжелый путь, чтобы заслужить право стоять сейчас перед вами, как профессионалы своего дела. до сих пор такое состояние, как будто бы пока, ну, как-то привыкли находиться в постоянном напряжении. И курс закончен, и все равно какое-то такое ощущение внутри, что что-то завтра должно быть, что-то нужно сделать. Сложно осознать, вот, что курс закончился. Юрий заносит нам листы. Он так еще на росомаху типа, переворачивает. Он кричал на него. А, я смотрю, три листа, что-то маловато. Он говорит, у вас всего лишь два часа. Блин, думаю, что там за экзамен такой, что всего лишь два часа и три листа. Так, сейчас ручки приготовились. У вас всего два часа. Вопросы в основном тестовые. Готовы? Так, yeah. Давайте, начинаем. Потом кто-то первый заметил, и они начали смеяться, короче, хлопать. Я так ну, за компанию, как и большинство, похлопали. Потом уже начали открывать эти экзамены. А там поздравляю, господа сержанты, курс закончен. И такие, ого. Ну до сих пор такое состояние, как будто бы. Будто бы нас где-то, короче. Как это сказать-то? Сегодня вы можете отдыхать. Не, физу,

Рік назад офіцери полку АЗОВ також випустились після двохмісячних курсів по стандартам НАТО. Ми віддали кращих своїх бойових побратимів на навчання. АЗОВ, як ніхто розуміє, що без навчання в військовій справі ми не зможемо здолати ворога. Ви перший випуск сержантської школи імені Євгена Коновальця. Свідомо взяли на себе тягар відновлення величі української армії, яка сьогодні потребує оновлення змін. Вона потребує нової молодої сили, яка зможе змінити несучасний старий формат роботи. І ви є та сама сила. Рушійна сила. Ви зіржали своє слово і пройшли на нелегкий путь від початку до кінця. Прощання всіх сержантів полка Азову, сілі Савдвайні. Побратими, азовці, сержанти, нам з вами треба буде багато зробити. Нам треба буде знищити стару систему, побудувати нову. Нам треба буде кожен день готувати нових професіоналів. Тому що зараз півсвітом получилися проти нас, проти нашої маленької, молодої держави. І нас з вами історична місія покласти своє життя, але збудувати цю країну, відновити її славу, ради майбутнього наших дітей. Слава нації! Ці хлопці, ці сержанти, які е, тренувалися більше трьох місяців, вони є, враховуючи їх величезний військовий досвід, то я думаю, що кращими, е, навіть ніж більшість там, американських або німецьких сержантів, але це класичні сержанти за рівнем знань е, і вмінь, е, повноцінні, такі ж самі, як в країнах НАТО. Ви повинні бути сильними. впереди пристадіть, що багато біт. Почитайте традиции великих предков. Будьте лидерами. Ведите людей своим примером. Любите свою страну. Она прежде всего. И борите за то будущее, которое вы хотите построить в ней. Вы чудово знаете, что сержант – это мид армии. А армия – это хребет украинской державы. Я думаю, что вы чудово понимаете, какая ответственность лежит на вас. Не только за солдат, Але и перед всією нашей страной. Я знаю, что вы выполняете свой обовязок з